뭐야 Полет разборот, полет. Скину ложей. Что закидать? Что закидать? Голубым лошадью пятый. Чего? Лучше. Заберся. Да. За мы сейчас вставим перегородочку. Да. и будет все цивилизовано. Ну сделаем. Во, на дворе уже 2015 год. написано раздели свой хлеб с голодным раздели хлеб свой с голодным и бог нам дает эту возможность и мы можем разделить бог нам дал хлеба много дал хлеба и мы можем разделить его с голодным тихо спокойно саша хватит всем всем хватит, хватит всем не переживайте так пожалуйста хватит только всем. нет толка Люди. Кстати, я тебе... Люди. Аспорт, там, ну, не надо ничего. Хватит, переживай, всем, там, всем хватит, всем не хватит, ничего, не, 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 не переживайте. Еще еще да, еще да. еще. Кому две, берите две. Кому надо три, берите три. Хлеба всем хватит. И, пожалуйста, отходите. Да, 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 да. Ну, пожалуйста. Да, да, да. Хватит не переживайте, не расстраивайтесь. Еще одну, дай да, да, да. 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 На, и ты кушать хочешь? На, на, мы Пенсия, а что толку? на лекарства сколько денег идет. У меня бушенка больной, нигде ничего не достанет. А вот если у вас такая появилась бы возможность обращи, обратиться к президенту лично, что бы вы сказали? Мира, мы жили, мы нормально жили. Не хотим жить, мы трудились, у нас усадьбы, мы работали, я 40 лет на производстве проработала пенсию, пусть тысяча. Муж, вот нам ну, хватало. В огородике трудились, нам хватало. Мы больше ни от кого не требовали. А кто развязал эту войну? Господь с ними. Все детей разбросали, внуков. А вот часто привозят к вам продуктовый набор гуманитарный. гуманитарку? Я первый раз получила. Муж, он больной, я не могу никуда от него отойти. А вот это первый раз. больница работает у вас здесь? ну. Нет, я обращалась работает. в больницу, когда у него был приступ. Отвезли в город. Двумя скорами в город возили. А что толку? Везде денег надо. Везде денег надо. А денег. Ой, если честно сказать, я не за тех, не за тех. Я хочу просто мира. Просто, чтобы все ушли и оставили нас в покое.

Вас, по пакету, взяли, по пакету все по пакету пожалуйста, а, чтобы всем по, километр, по, по кило. мои дорогие, все, надо все надо по, уходим, ко по ко пакетику взяли ушли, взяли ушли. А и и Мы приехали в области область сюда в это село привезли 350 пакетов хлеба привезли, привезли по палочке кукурузные мыло и порошок. Это гуманитарка из Черкасской области, это Верующие люди, которые собрались вместе, которые имеют страдания к этим людям, видят более и страдания людей, имеют хлеб сегодня достаточно. И разделяют этот хлеб за Мы привезли Черкасскую область, город смело. Это центр Украины. И нам очень приятно это делать, потому что наш Господь Иисус Христос однажды... Открыл нас, помил нас, спас нас и дал нам повеление это делать, помогать бедным нищим и нуждающимся. Как думаете, церковь должна участвовать и помогать военным и вот людям, которые в нужде? Церковь обязана это делать, несмотря или это военные, или это российские, или это русские. Церковь должна смотреть на это и не смотреть ни на конфессии, ни на что, ни на людей. Видишь бедного, голодного, ты должен оказать внимание, накормить, напоить, одеть, обуть. Я, я сегодня смотрю в лица людей, и мне очень Тревожно моем сердце, печально, и я просто просто наворачиваются слезы на глаза, смотря на людей, которые просто ну благодарят, благодарят и благодарят, потому что ну сегодня у них пришла такая, на этот восторг пришла такая нужда, и не имеет такой сегодня проблемы. И люди очень сильно благодарят за это. Я встретил одного мальчика в селе и пришел в магазин, он не мог ничего, папа ему не мог ничего купить. Я говорю, мальчик, купи возьми, закажи тете, что ты хочешь, я за все за тебя заплачу. Я видел это лицо, когда он взял на 140 гривней печенье, пряников, и я видел это лицо счастливое, радостное, и мне очень было приятно.